Всем привет, короче, сегодня моя кошка взбесилась, залезла ко мне вот сюда вот в шкаф. Сейчас будем ее бесить вот этой вот штукой. Это не надо. Надо. О, блин! Это тыра. Не надо. Я знаю, ее нужно отсюда убрать. Вылазь! Вылазь давай! Вот так вот. И воняет теперь там ужасно. Соня ее не цапнула. Теперь будет знать, как мы шкаф залазить. Ага. Не надо ее трогать. Погоди, я знаю. Не надо ее трогать. Я не буду трогать. Не трогай ее. Я не трогаю. Радикально. Всем пока.